хадисе сказано: «Поистине Аллах любит чихание и не любит зевоту». Поэтому, если кто-то из вас чихнет, пусть воздаст хвалу Аллаху. Что делать чихнувшему? Первое. Прикрыть лицо ладонями. Если кто-либо из вас чихает, то пусть прикроет свое лицо ладонями, чтобы приглушить звук. Второе. Произнести дуа. Если кто-либо из вас чихнет, то пусть скажет: «Альхамдулиллахи раббиль алямин». Хвала Аллаху, Господу миров. Третье. Ответить на «Ярхамукаллах». А он пусть им ответит: «Яхдикумуллах ва юслиху балякум». Да поведет вас Аллах прямым путем и приведет в порядок ваши дела. А он пусть им ответит: «Яхфирулляху лана валякум».